Я возвращалась из Киева в Симферополь. В Киев ездила проведать своего мужа, которому запрещен въезд на полуостров. Сотрудник, который проверял у меня паспорт, сообщил о том, что мне нужно выйти из поезда. Я попыталась узнать, на каком основании, но мне сказали, что объяснят все позже. И пообещали, что посадят на следующий проходящий поезд. По словам задержанной, объяснительной беседы она ждала на протяжении трех часов, однако пояснений так и не последовало. В конце третьего часа один из сотрудников провел, так сказать, беседу. Он стал спрашивать у меня паспортные данные, цели визита в Киев, место работы и так далее. Я все рассказала, в том числе и то, что я ездила к мужу, которого не видела месяц. Паспорт вернули, не знаю, с чем это связано, мне ведь так никто ничего не объяснил. Мне даже страшно предполагать, что может быть в следующий раз. О снятии Гаян Юксель с поезда на своей страничке в Facebook ранее сообщил председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. В то же время крымский блогер Лиза Багутская отмечает, что пересечение границы с полуостровом для крымчан, которые считают себя украинцами, это выход на свободу. Есть те, для кого такое пересечение границы сравнимо с выходом из тюрьмы. Я ночью рыдала от того, что увидела наш флаг не маленький в машине, которая сегодня уже въехала в Украину всеми правдами и неправдами, а большой украинский флаг на границе. Этот флаг звенит в голове одним словом – свобода. Сергей Аксенов, отвечая на вопрос о дальнейшем общении крымской власти с крымско-татарским населением полуострова, заявил, что вопросы, связанные с разжиганием межнациональной розни, будут решаться очень жестко. И добавил, Меджлиса, как легальной организации, вообще никогда не существовало. Всех, кто будет лбами сталкивать людей на межнациональной почве, я тем или иным способом либо из Крыма выдворю, либо они получат оценку в уголовном порядке. Проверки и преследования представителей татар в Крыму стали тенденцией. Обыском российских спецслужб подвергаются дома, школы и мечети. Это связывают с позицией крымских татар относительно непризнания российской власти на полуострове и призывами Меджлиса бойкотировать выборы 14 сентября. Николай Резник, Алексей Зоркий, Служба новостей «Волна», Крым.